Ребята, всем привет! Меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинск, это Республика Беларусь. Мы приехали на наш новый объект. Здесь будем делать большой камин под отделку. И давайте вместе с вами и пройдем, и посмотрим, что сейчас будем делать. Вот клиент уже по нашим рекомендациям уже сделал внешний подвод воздуха с улицы, ставил сюда сотую трубу пластиковую, обычную канализационную. Провел ее здесь в земле, или, так правильно сказать, под осыпкой. Залил фундамент. Немножко большеватый, но камин будет меньше. Вот идет пластиковая труба. Выведен угол на 90 градусов. И, как обычно, мы сюда вставим гофру и потом бросим заслонку. И все как обычно. Вот. И труба у нас будет выходить на эту балку и попадать, но она обрежется, перенесется на соседние балки и уже выйдет на саму крышу. Вот, ребята, эти чай пьет, поздоровайтесь со всеми. И как обычно, вот у нас здесь дроссельная наша заслонка, обычная гофра. Вот, ребята, воздуховод гибкий алюминиевый, гофрированный, длиной до 3 метров, 10 ВА. Вот, и размер сотый диаметр. Вот, также гофра огнестойкая для проводов, но мы ее используем и для дросселя. Наша любимая вольсховерская смесь Универсал Плюс. Вот, мы также и на нее уже работаем, она очень нам нравится. Наш старый добрый Горыныч кирпич и также Ш5 кирпич. Это мы будем его использовать для футировки топки. Также еще, ребята, большая стеклянная дверца. Чуть попозже я вас с ней ознакомлю. Это самая максимально большая, что есть из польских дверок фирмы Кратки. Будем ее ставить, делать красивую, хорошую и надежную топку. Красивую и почему? Потому что когда вложена в смесь вольсховер, швы получаются светло-белые и также тонкие. Получается, топка выглядит очень эстетически красиво. Ну что, ребят, оставайтесь с нами, что будет дальше. Смотрите. Ребята, мы продолжаем дальше нашу работу. Сегодня среда. Мы начали делать в понедельник. Вчера мы делали гильзовку трубы, и меня и попросили показать, как я укладываю кирпич в кладку, так сказать. И начнем из простого примера. Это обычная черновая кладка. Используем простой украинский кирпич. Вот. Что мы для начала делаем? Мы сначала промачиваем нижние кирпичи и уже смачиваем те кирпичи, которые будем укладывать. Также и раскладываем весь кирпич по периметру. Его можно и раскладывать там где-то швы больше-меньше, но чтобы он у вас и лежал под рукой. Что мы делаем? Мы укладываем на обычный раствор с добавлением ферри. Берем, налаживаем постель. Из раствора чуть растворчика берем побольше. Так, где-то камешек попался, мы его не просеем, так как это черновая кладка под отделку. Примерно и до глаз равняем мы кирпич, потом прикладываем уровень, вставляем горизонталь и вертикаль. Так, наверное, ребят, камешек попался сейчас. Добавим немножко вот свеженького растворка. Потому что тут где-то он камешек идет. Он быстро всыхается, так как кирпич очень пористый. Выставляем его примерно на глаз. Ставим уровень по уровню. В двух плоскостях, так сказать, длинная и короткая плоскость. Все, выставили, убрали лишний раствор, чтобы нам уже проверить саму вертикаль. Смотрим так, ну, примерно. Ну как примерно? Делаем все в уровень, чтобы было все правильно. Так, выставили здесь,
Потом берем уже уровень на 1,20 м и перекидываем уже в ту плоскость. Равняем здесь, так как у нас кирпич немножко пузатенький. Ну все, в принципе, ребят. И потом уже с этого кирпича у нас это получается кирпич типа служит маяка, и мы уже с него перекидываем все наши плоскости. И на тот угол, на этот угол, и уже и на последний угол от того угла. Делаем весь периметр и уже и закладываем нашу середину. Ну что, поехали дальше. Ребята, мы вот боковую стенку заложили, теперь нам надо перенести уровень и плоскость на этот угол. Этот угол у нас длинный, вот. И как обычно берем, укладываем наш кирпич, вот, расстилаем постель с раствора, вот. Она мягкая, эдик ее смешал бетона мешалки. Берем длинное правило на 2,5 метра, так как длина тут 2 метра. Вот и смотрим уровень просто. Подбиваем, все, подбили, уровень у нас есть. Теперь берем маленький и перекидываем вот на эту плоскость. Здесь мы подбили, немножко кирпич гуляет. Вот. Теперь смотрим вертикаль. Все, она у нас идеальненько стоит, потому что нижние ряды тоже идеально. Перекидываем на следующий угол, плоскость подравниваем. Еще раз все это дело проверяем, потому что мы двигали кирпич. Вот. Здесь то же самое. Вот. Ну все, ребят, все так в порядке. И делаем уже все дальше то же самое. Пусть камера работает. Подмажем углы, потому что где-то вот кирпич. Так. Да, у нас получается песочек будет с корешками. Так, все, что было под рукой, чтобы не валялось нигде, чтобы я не искал. Вот, лучше, конечно, все было на своем месте. Так, мы стеночкой подбили его. Вот. Ну, главное вот выставить вот такие кирпичи типа маяка, ну и продолжать уже дальше работать. Так гораздо будет удобнее и эффективнее. Вы просто ловите плоскость. Вот, и все. У вас идеально и красиво, ребят, получается. Вот. Камин простой, но в то же время сложный. Вот. Поработаем сегодня, как будто мы каменщики. Все уже звенит. Теперь уже кладем вот эту стеночку, будем и проверять с помощью какого-то такого длинного пробила. Вот. Вот так. Сначала правильно все кирпичи, которые лежат насухо, чтобы не мешали нам.
Еще раз проверим, как у нас получается. Вот. Отлично. Все в уровень. Все супер. Ложим сюда. Оставляем наш молоточек. Немножко близко клиент положил кирпичи, но мы их сейчас и уберем, и упакуем все здесь. Ну все, ребят, и все то же самое. Поехали. У нас же угловые кирпичи выставлены. Это нам создает хорошую площадку для работы, или, так сказать, плоскость. Вот, немножко на глаз уже чувствуем этот уровень. Посмотрели, положили кирпич. Вот. Все, видите, он немножко чуть опущен, ну ничего страшного, так как у нас еще один будет ряд. Все, аккуратненько. Постучали, выровняли. Отставляем дальше проверку. Вот. Убираем лишний выступивший раствор. Пододвигаем его. Дальше укладываем постель с растворчика. Вот. И продолжаем так дальше работать. Немножко подбиваем. Убираем раствор сверху, чтобы не вымазалось. Пробилку аккуратненько ложим. Смотрим все в плоскости. Все аккуратно, красивенько. Перекидываем сюда. Где-то что-то подбиваем. Подправляем. Опять идем. Дальше. Где-то если что-то не заполнилось растворчиком, мы запаковываем. Эстетически было красиво, что были все заполнены. Вот, ребят. То же самое, убираем раствор. Опять раскладываем постель с кирпича, не с кирпича, а с раствора. Наверное, я еще и не проснулся, ребят. Так как мы вчера допоздна поработали, вот опять то же самое. Подбили, плоскости выровняли, убрали вверх, приложили. Провилка, все ровно, идеально. Видите, глаз у нас уже работает практически автоматом. Здесь. Вот. Аккуратно. Убираем все. Так. Домазываем. Можно поцарапать. Ну все, ребят, вот такая у нас получается простая кладочка. Ну, для меня это просто, но кто это видит как и впервые, я думаю, что мой маленький такой урок вам пригодился. Все, оставайтесь с нами, дальше будет интересно. Ребята, мы продолжаем дальше нашу работу. Мы уже выложили основание, и теперь нам нужно основание выложить под наш топливник. Здесь у нас и расстояние получается около сантиметра. Сейчас вам это покажу. Вот примерно так, да, около сантиметра. Плюс у нас еще здесь будет ложиться и нержавейка, и поднимется где-то на пару миллиметров. То бишь шов где-то будет до 1,5 сантиметров. Я думал сначала и положить на смесь универсал плюс. Здесь у нас шов идет от 2 до 8 миллиметров. Если я буду ложить на более толстый шов, получается у меня будет сам плыть уже и раствор, и осядет сам кирпич. Вот, и у меня пол мешка вот было смеси универсал КМ. Специально взял, вот, когда мы были с Эдиком в Минске, взял его, чтобы с ним поработать. Здесь получается толщина шва может быть от 3 до 20 миллиметров, то бишь 2 сантиметра. И у нас шов получается 1,5 сантиметра. Вот, и если мы постелим эту смесь постелью под наш и кирпич, то она получается и не просядет, и будет хорошо держать. Я уже с этой смесью работал, она тоже хорошо и надежно держит шов. Вот, она тоже огнеупорная. Вот, и как и здесь, все в порядке, держит она на основе глины. Температура до 1300 градусов его держит, как вот и
это смесь. Вальсховер, Тонверки Универсал Плюс. Вот. Сейчас вам покажу. Вот. Универсал Плюс. Это и немецкие смеси. Эта смесь стоит дороже, она где-то получается стоит около $50, а это стоит где-то, сейчас скажу, порядком $35. Вот. А это смесь Универсал КМ. Есть еще смесь на цементной основе ХМ, но она еще стоит чуть дороже. Это для сильно и напряженных мест. Это в виде перемычек или что-то такое сложное приклеить где-то в топке. Вот используются тоже эти смеси. Ну что, ребят, оставайтесь с нами. Сейчас я буду и укладывать, и посмотрите. Сейчас вам еще и покажу вот эту смесь. Я вот ее и не снимал ранее, и не показывал. Вот. Сейчас она и постоит еще пару минут. Мы ее подмешаем. Вот. Она так немножко пахнет глинкой такой, устоявшейся. Вот. Да, вот и с такими, ребята, и с смесями приятно и удобно работать, так как на каждый шов, на каждую температуру вот, есть и свои смеси, и ты в них просто уверен, делаешь, и все получается в порядке, все осталось. Ребята, мы на сегодня закончили. Что мы сделали? Мы сделали наш внутренний контур, сделали зуб, закрепили нашу дверку. Вчера мы сделали из нержавейки короб. Вот, крепили вот на проволоку. Диаметр проволоки 3 миллиметра. Вот такая довольно-таки жесткая. Вот, я купил новые пассатижи. Сейчас вам их покажу. Вот они такие классные. Вот они стоят где-то около $15. Немножко вымазал, сейчас очищу их. Вот. И очень хорошо справлялись с этой проволокой. И у меня были старые, они какие-то были и китайские. Тут и постирались вот эти вот штучки. Вот, и они плохо держали проволоку. Вот, а эти вот такие классные. Сейчас вам фирму и покажу. Вот фирма. Ну, в принципе, да, они такие мощные, хорошие. Спокойно перекусывают вот эту проволоку. Так, что мы еще сделали? Сейчас вам покажу зубик. Дверца, как я говорил, она получается очень большая. И размеры ее идут 73,5 на где-то, сейчас скажу, по высоте получается 51,5. Сейчас там зацепим на 73,5. Внутренний размер, где у нас будет идти обзорность, 62,5. И по высоте у нас получается будет где-то, сейчас скажу, где-то нас поймать на 38,5. В принципе, это довольно-таки нормально. Уложили на смесь Вальсховер Универсал Плюс. Швы где-то пару миллиметров. Вот. Очень тонкие, классные получились. Вот. Еще потом немножечко промоем. Топка получилась большая. Вот. Здесь мы положили и изоляцию. Здесь и фольгированный потертый картон. Здесь мы суперсилику. Здесь мы положили уже перемычку. Она уже за выходные подсохнет. Мы сразу в ней срезали угол. Снизу получается 5,5. И сверху уже на половинку кирпича где-то на 11. Чтобы уже сразу сюда и попадало пламя, отбивалось и аккуратненько и стекало, чтобы оно не закручивалось и не было и возможности ему выйти в проем нашей дверцы. Также мы уже поставили дроссельную засолочку, вот она спокойненько открывается, закрывается. Выдвинули чуть больше, почему? Потому что здесь будет отделочка, класса плитка, вот, и этот уже шарик ее спокойненько перекроет. Вот оставили такие отверстия, сейчас еще там вот покажу. Вот. Эдик положил уже пленочку, чтобы было чисто.
Вот такие отверстия. Раз, два, три. Это как газовые горелки будут отсюда выходить свежий воздух, добавляться в топливник. И вот здесь то же самое будет и выходить свежий воздух. Ну все, ребята, всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить красивые такие лайки. Подписывайтесь на мой канал. Все, всем пока и до свидания.